Луна висела в небе, заливая узкую улицу бледным, мертвенным светом. Марта шла по темному коридору своей квартиры, ступая босыми ногами по холодному полу. Где-то вдалеке тикали часы. 0 часов 3 минуты. Она снова проснулась от странного шума. 3-й раз за неделю. Глухой, настойчивый стук раздавался откуда-то со стороны входной двери. Она замерла, прислушиваясь. Тишина. Только собственное дыхание и слабый гул старых труб. Может, показалось. Но тут стук раздался снова. 3 удара. Четкие, размеренные. Словно кто-то не торопился, а терпеливо ждал. Марта сглотнула, пытаясь унять внезапный холод в груди. В голове пронеслись мысли: соседи. Кто-то из знакомых. Но в таком часу. Она осторожно подошла к двери, прижимаясь спиной к стене. Через глазок ничего. Пустой подъезд, освещенный тусклой лампочкой. И все же чувство тревоги не проходило. Она стояла, затаив дыхание, прислушиваясь. Стук больше не повторялся. Марта сделала глубокий вдох, отступила на шаг. Наверное, кто-то ошибся дверью. Она уже развернулась, чтобы уйти, но в этот момент из-под двери медленно просочилась тень. Длинная. Тонкая. Слишком черная для обычного силуэта. Будто густая, плотная. Марта вжалась в стену, сердце бешено заколотилось. Тень заскользила по полу, извиваясь, растекаясь по паркету, как дым. Она поднималась по стене, изгибаясь в странных, ломаных движениях. А потом исчезла. Марта дышала тяжело, пытаясь осознать, что только что произошло. Ни шагов. Ни звуков. Только пустая тишина и ее собственный леденящий ужас. Она смотрела на дверь, не решаясь двинуться. И вдруг... На этот раз стук прозвучал уже изнутри квартиры. Марта застыла. Стук прозвучал совсем рядом. Изнутри квартиры. Ее дыхание сбилось, а сердце сжалось в ледяном страхе. Она медленно обернулась, но комната была пуста. Глухие стены, серый пол, мебель, застывшая в ночной темноте. Ничего. Но ощущение, что кто-то здесь, не исчезало. Горло пересохло. Марта шагнула назад, пятясь к спальне, но вдруг... Скрипнули половицы. Где-то у нее за спиной. Тихий, осторожный звук, будто кто-то только что сделал шаг. Она сжала пальцы в кулаки, пытаясь не закричать. Никого нет. Никого не может быть. Но что если... Что если тень, просочившаяся под дверь, не ушла? Что если она сейчас здесь, рядом? Марта глубоко вдохнула, напрягая слух. Тишина. И вдруг еще один шаг. Где-то возле кухни. Ближе. Секунды растянулись в бесконечность. Она медленно потянулась к выключателю, рука дрожала. Щелчок. Свет вспыхнул, разгоняя тьму. Но в комнате никого не было. Только ее отражение в зеркале у входа. Бледное. Напуганное. С расширенными глазами. И еще одно. Чуть позади. Черный силуэт, стоящий у самой двери спальни. Без лица. Без черт. Просто тень, вырисовывающаяся на фоне стены. Марта задохнулась, инстинктивно бросившись назад. Тень не двигалась. Она просто стояла. Ждала. Марта медленно протянула руку к телефону на тумбочке, но... Свет внезапно погас.
Комнату поглотила кромешная тьма. А в следующее мгновение кто-то тяжело выдохнул у нее за спиной. Воздух сгустился, стал липким, холодным. Дыхание за спиной было слишком близко. Словно кто-то стоял вплотную, так близко, что Марта чувствовала чужое присутствие кожей. Темный, глубокий вдох. Медленный, жуткий выдох. Марта не могла пошевелиться. Ее тело словно парализовало. Грудь сдавила, сердце бешено билось, а внутри поднималась ледяная паника. Она не одна. Но кто здесь? Что это? Она резко рванулась вперед, спотыкаясь в темноте, сбивая стул, царапая ладонью стену. Тяжелый удар в плечо, боль пронзила ее, но она не остановилась. Добраться до выключателя. Только бы включить свет. Пальцы нащупали пластик. Щелчок. Яркий свет залил комнату. Она обернулась. Никого. Только тишина. Но что-то изменилось. Что-то не так. Марта тяжело дышала, чувствуя, как дрожат руки. Она медленно осмотрела квартиру. Диван, кресло, стол, кухня. Все на своих местах. Но ощущение чужого присутствия не исчезло. Она сделала шаг назад. И вдруг заметила деталь, от которой внутри все похолодело. Дверь в спальню. Она открыта. Но она закрывала ее перед сном. Желудок сжался, в горле пересохло. Кто-то зашел внутрь. Медленно, словно в кошмаре, она подошла к дверному проему. В спальне было темно, только бледный свет луны пробивался сквозь шторы. Тишина. Но на кровати что-то лежало. Темное пятно, размытое в полумраке. Марта замерла, ее пальцы сжались в кулаки. Она не была одна. И в этот момент оно зашевелилось. Марта замерла. Что-то на кровати двигалось. Смутный силуэт, будто сливающийся с тенью. Шевеление было медленным, неестественным. Словно что-то разворачивалось изнутри, обретая форму. Воздух в комнате стал густым, пропитанным ледяным страхом. Сердце сжалось, грудь стянула невидимой тяжестью. Марта сделала крошечный шаг назад. Доска под ее ногой хрустнула. Силуэт замер. Тишина. А затем резкий, рваный вдох. Марта чувствовала, как холодный пот стекает по спине. Силуэт на кровати поднялся. Медленно. Рывками. Нечеловечески. Словно его тело было ломаным. Шея вытянулась, голова дернулась в ее сторону. И тогда она увидела лицо. Или то, что должно было быть лицом. Пустая, гладкая поверхность. Без глаз. Без рта. Без выражения. Просто голая кожа, натянутая, будто мокрая ткань. Марта не могла дышать. Существо наклонилось, его голова дернулась вбок. Будто оно прислушивалось. А потом оно засмеялось. Тихо. Хрипло. Будто кто-то душил смех в глубине горла. Смех вырос. Он стал пронзительным, вибрирующим, пронизывающим до костей. Марта сорвалась с места. Она бежала. Из спальни. По коридору. К входной двери. Руки дрожали, когда она срывала цепочку, поворачивала замок. Но пальцы скользили, не слушались. Смех становился ближе. Он наполнял квартиру, пробирался в уши, в кости, в сознание. Последний поворот ключа. Дверь распахнулась. Марта вылетела в холодный подъезд, захлопнув ее за собой.
Смех внутри оборвался. Тишина. Она стояла, тяжело дыша, не в силах поверить, что все еще жива. Но затем из-за двери раздался стук. Тот самый. Глухой. Размеренный. 3 удара. Марта отшатнулась от двери, сердце сжималось от ужаса. 3 удара. Те же, что разбудили ее этой ночью. Но теперь они звучали изнутри квартиры. Она стиснула зубы, сдерживая крик, и сделала шаг назад. В подъезде было холодно, воздух пропах пылью и старой краской. Где-то этажом выше хлопнула дверь, раздались шаги, но быстро стихли. Стук повторился. Громче. Настойчивее. Марта сжала кулаки, ощущая, как ладони вспотели. Ноги дрожали, но она заставила себя двинуться. Лестница. Нужно бежать. Но что, если оно уже за дверью? Что, если стоит прямо там, за тонкой перегородкой, ожидая, когда она повернется к нему спиной? Мысль пронзила ее, парализовав на секунду. И в этот момент замочная скважина заскрежетала. Будто кто-то водил по ней ногтем изнутри. Марта сорвалась с места. Босые ступни стучали по бетонным ступеням, каждое движение отдавалось болью в ушибленном плече. Она пролетела пролет, второй, выскочила на 1-й этаж. Дверь подъезда была заперта на ночь. Глухо. Никакой ручки. Только маленькая щель, через которую проходил ночной воздух. Марта заскребла по холодному металлу, лихорадочно ища выход. Где-то наверху открылась ее квартира. Она услышала это. Медленный, скрипучий звук. И чьи-то шаги. Тихие. Медленные. Шуршащие. Будто по полу скользили чужие ноги. Марта вжалась в дверь, сердце колотилось так сильно, что, казалось, вырвется из груди. Шаги приближались. По лестнице. Вниз. К ней. Она посмотрела в сторону стеклянного окна у двери. Ночь. Ни души. Город спал. Она резко повернулась, ударила в дверь кулаком. «Помогите!» Звук ее голоса прозвучал глухо, неестественно. Словно кто-то заглушал его изнутри. Словно звук не выходил наружу. А шаги становились все ближе. Все ближе. И тут кто-то остановился прямо за ее спиной. Марта ощутила это кожей. За спиной что-то было. Нечто высокое, неподвижное. Ее дыхание сбилось, мышцы свело судорогой. Шаги прекратились, но воздух остался густым, тяжелым. Слишком тихо. Слишком приблизилась. Она слышала чье-то дыхание. Глухое. Прерывистое. Но не человеческое. Будто легкие скребли изнутри. Будто дыхание шло не из груди, а из пустоты. Марта не двигалась. Не могла. Горло сдавило, во рту пересохло. Она чувствовала, если обернется, не выдержит. Сойдет с ума. Глаза метались по дверной щели. Спасение всего в паре сантиметров. Еще немного. Она подняла руку, пальцы дрожали. Потянулась к замку. И в этот момент позади зазвучал голос. «Ты не должна быть здесь». Глухой. Искаженный. Словно кто-то говорил сразу из нескольких глоток. По спине пробежал холод, ноги подкосились. Но Марта заставила себя рвануть вперед. Руки вцепились в холодный металл. Дернула дверь изо всех сил.
Но та не поддалась. Заперто. Изнутри. Откуда-то сверху донеслось тихое похрустывание. Будто кто-то нагибался, скручивая свой позвоночник. И тут что-то коснулось ее плеча. Холодное. Липкое. Не похоже на человеческую руку. Марта закричала. Отчаянно. Громко. Но звук словно заглушило что-то невидимое. Крик сорвался в глухой всхлип, растворился в воздухе. Она вжалась в дверь, слезы текли по щекам. В коридоре что-то задвигалось. Шаги. Медленные. Приближающиеся. А затем 3 удара в дверь. Но теперь снаружи. Стук был глухим, тяжелым. Как будто костяшки чужой руки били прямо в металл. Марте показалось, что время замедлилось. Снаружи кто-то был. Но кто? Спасение. Или нечто хуже того, что стояло за ее спиной. Она почувствовала, как холодные пальцы начали сжиматься на ее плече. Они были длинными, неестественно тонкими. Кожа на них была слишком гладкой, будто восковой. Сердце Марты ударило раз, второй, третий. Она сделала резкий рывок вперед. Плечо сорвалось из цепких пальцев, а она ударилась коленом о дверь. Стук снаружи стал громче. 3 удара. 3 удара. Марте показалось, что они совпадают с ударами ее сердца. Она схватилась за замок, дернула. Щелчок. Дверь распахнулась. Леденящий ночной воздух ворвался в подъезд. Марта вылетела наружу. Но вместо улицы перед ней темный коридор. Длинный. Без конца. Без дверей. Без окон. Только слабый свет лампы где-то вдалеке. Сзади, в подъезде, раздался звук шагов. Нет. Шорохов. Будто что-то без костей скользило по полу. Марта не думала. Она побежала вперед. Голые ступни ударялись о пол, дыхание сбивалось. Позади раздался смех. Тот же смех. Рваный. Пронизывающий. Он приближался. Марта бежала изо всех сил. Но свет впереди не становился ближе. Коридор словно растягивался. Ноги слабели. Грудь сдавила болью. Она споткнулась. Упала. Секунда, и что-то схватило ее за лодыжку. Холодное. Липкое. Она закричала, пытаясь отползти. Но хватка становилась сильнее. Она оглянулась назад. И увидела его. Высокий силуэт. Без лица. Без глаз. Но с улыбкой. Растянутой. Гладкой. Неподвижной. Губы дрогнули. И голос, чужой, искаженный, прошептал. «Ты не должна была открывать дверь». Марта задохнулась. Сердце бешено колотилось, руки дрожали. Ее тянуло назад, в холодную темноту. Существо не отпустило ее лодыжку. Его улыбка не менялась. Как будто глаза ему не нужны, а оно и так видит. Марта рванулась вперед, но хватка усилилась. Пальцы твари были длинными, словно костлявые отростки. Холод прошел по ее телу, как иглы. Ее медленно затягивало в тень. «Ты не должна была открывать». Голос раздавался теперь со всех сторон. Эхо искривлялось, растягивалось, заполняя коридор. Она закричала. Но крик прозвучал глухо.
Будто звук не вышел за пределы ее собственного черепа. Она вцепилась в пол, ногти скребли по гладкой, словно стеклянной поверхности. Позади что-то шевельнулось. Будто тень изменяла форму. Марте казалось, что теперь там не одно существо. Несколько. Они дышали в унисон. Разносятся хрипы, шорохи, чавкающие звуки. Марта из последних сил снова рванулась вперед. Нога выскользнула из схватки. Она отползла, вскочила. Бежать. Только бежать. Она кинулась вперед, не разбирая пути. Свет в конце коридора начал меняться. То тускнел, то вспыхивал грязно-желтыми всполохами. Тень двигалась рядом. Будто шла вместе с ней. Марта почувствовала боль в груди, воздуха не хватало. Ноги подкашивались. Сзади раздался голос. Больше никаких ударов. Только голос. Глухой. Из глубины. Ты ведь знаешь, что двери не должно было быть. Марта остановилась как вкопанная. Замерла. Она не понимала, что он имеет в виду. Но ощущение ужаса стало невыносимым. Она осторожно посмотрела назад. И увидела, что двери больше нет. Там был только коридор. Бесконечный. Марта пошатнулась, дыхание стало рваным. Она протерла глаза, заморгала. Нет. Этого не может быть. Она только что прошла через дверь. Она ее видела. Но теперь ее никогда не было. Марта закрыла глаза. Сердце билось в ушах, дыхание срывалось. Этого не может быть. Она прошла через дверь. Она была там. Но теперь только коридор. Бесконечный. Темный. Холодный. Позади послышался скрип. Нет. Шорох. Медленный, вязкий, будто что-то двигалось на брюхе. Марте казалось, что пространство сжимается. Коридор становился уже. Свет впереди гас. Как будто сам воздух сгущался, пожирая его. Шаги. Смех. Хриплое дыхание. Марта чувствовала их присутствие. Они были рядом. Где-то в темноте шептали. «Ты ведь знала, что выхода нет». Она резко обернулась. Но за спиной. Пустота. Коридор. Пустой. Без дверей. Без окон. Без конца. Она дрожала. Руки стали ледяными. Колени подогнулись. Марта опустилась на пол. Дыхание сбилось. Она закрыла лицо руками. Ей вдруг стало жутко ясно. Она никогда не была снаружи. Двери никогда не существовало. Это место приняло ее сразу. Как только она услышала стук. Как только она решила открыть. Как только она согласилась войти. Позади раздалось движение. «Мы ждали тебя». Голос стал мягче. Теплее. Как будто старый друг. Но Марта уже не боролась. Все это время она просто шла туда, где ее место. Смех зазвучал снова. Теперь он доносился отовсюду. Свет погас. Тьма захлопнулась. И больше ничего не было.